Отец ценит людей по делам, а не по тому, как у нее язык подвешен и чем он хвалится своими словами. Ну а то про слова вопрос был такой задан. Может ли человек жить без слов и звуков? Хотя нас уже отец предупреждал, что он закрывает слова блюдья все, надоело ему слушать наших философов, политиков и других, которые ничего не делают, а только совещаются, собираются, прожигают время, здоровье свое и деньги государственные. Отец Всевышний с челями ВКР отвечает. Это получено 18 числа было. Нет трехмерности, говорит он, не могут жить люди без слов, звуков. А как вы будете общаться, любимые родные, между собой сегодня? Понимать друг друга – тоже вопрос. Можете вопросы эти записывать для получения посланий. Для чего мы общаемся? Отвечайте себе сегодня уже, родные. Завтра может стать поздно для вас каждого, кто не верит Богу, Создателю, Всевышнему. Уроки вы уже видите на других народах мира земного. Всех на земле ждет неименуемо высшая мерность жизни. И кто упорно сидит и капризничает, в кавычках, своим «я» эго трехмерным, может расстаться со всем, своим имуществом, привычками, устоями, деньгами, машинками, дачами, «я» человеческим и жизнью самой трехмерности на планете вашей, которую многие не любят вовсе, а только потребляют ее богатство и распродают налево и направо, думая, что станет богаче всех. Ха-ха, любимые детки земли матушки! Я, ваш Отец Всевышний, Первотворец, смеюсь над этим уже давно. Во-первых, вы живете на моей любимой планете Иисуса, Сына моего любимого, которому я и всем вам подарил всю планету для жизни, работы, творения, благости много миллионов лет назад, ранее. Значит, это и вы уже все богаты, изначально были и есмь. Но вы мое есмь поменяли на есть, то есть кушать все и всех подряд, не осознавая, что сами себя и проедаете сегодня, любимые детки земли, матушки. Свое добро, богатство и жизнь, и в придачу и себя, своим желанием эго выделить себя перед другими, такими же хозяевами, в кавычках, планеты Земли матушки, как и вы себя считаете. Сегодня многие королями, президентами, принцессами, самыми-самыми. Да, вы богатые создали того, чтобы умножить дары мои на земле матушки. А, любимые мои детки земные? Но вы что сотворили? Открыли тайны земли или только повторяете то, что создано мной, проедаете вашим Создателем, Всевышним Творцом ваших тел и душ первозданных, всемогущим и вездесущим? Что? Отвечайте мне сегодня, растратчики, растяпы и проедатели дармовые моих сокровищ планеты и моей жемчужины мироздания Земли-матушки всей. Жмите, трите свою головку и сокрушайтесь от праздного безделия своего сегодня, во время моего высшего экзамена на земле сегодня, идущего для каждого человека. Что вы умножили сами, каждый? Что открыли нового? Отвечайте себе же, а я услышу. Кто стал мне помощником в творениях на планете? Тоже вопрос всем. Да-да, подсчитывайте свои баллы работы души перед экзаменом на спасение каждого при переходе в высшую мерность души вашей, согласно моего высшего плана и моей высшей воли, Отца Вечного, Всемогущего, Первозданного, Всевышнего.
вездесущего. Что вы все кичитесь, рабы злата, что вы в Бога не верите, а нашли свою благость черную, насилие и страхов в закромах тьмы и кабалы, низких сущностей, короедов мироздания, обитающих еще на просторах космоса единого моего. Недолго им гулять в моем высшем храме души осталось сегодня. И вас всех, рабов злата, тоже предупреждаю строго и окончательно. Услышьте и запомните мои слова для вас оглохших, ослепших от своих богатств иллюзорных материальных. Многим придется распрощаться с ними, ведь в новой мерности жизни они вам будут обузой и тормозом всегда. Кто еще не понял, куда я перевожу все человечество земное ныне, перевожу согласно высшей воле моей и неизменного плана души. Слова-то мои услышьте, любимые души, сегодня. Может быть, для многих это будет последним моим обращением с небес высших, многомерных и безграничных сегодня. Передайте это всем, кто еще не верит моим творениям, которыми вы каждый встречаетесь на планете, тоже моей, и людьми, и природой, и все, что имеете, хотите и носите, руками, глазами, ушами, чувствами, обонянием своим. Вы все мои творения высшие были, есть и будете всегда. Запомните это, родные мои, детки земли матушки. И знайте все богатства на земле мои, только вот те, кто умножает и создают новые, лучшие, неизведанные, неповторимые, волшебные в мыслях, своих словах и делах творения, они, почитаемые мной, и были, и более нужны, будут далее по жизни новой, в жизни души моей единой, высшей. А те, кто сидит и только кушает мое добро высшее, копит себе побольше, чтобы другие голодали, дрались, воевали за то, чтобы жить просто нормально, как высшая сущность земная, моего высшего творения, неповторимого. Те просто затормозят себя в развитии сегодня, и кто-то закончит свою жизнь, так и не успев попользоваться своими богатствами земными накопленными, прихваченными себе в угоду на будущее. Спектаклем жизни я руковожу всем Всевышним. Кто еще не понял своим умом ограниченным этого, прошу обратиться ко мне напрямую, и я объясню популярно каждому, отвечу на вопрос. Это мне тоже очень интересно и важно вам для вашей жизни дальнейшей. Тем более связь со мной проста, доступна и даром вам подарена мной, Иисусом, через Арима, и всеми духами любви, моим помощником сегодня на планете вашей, то бишь моей изначально высшей души Земли, матушки планеты. Чем вы себе ее заработали, коли считаете хозяевами планеты, возомнившими богачи земные? Вы купили ее у меня, что ли? А? Отвечайте мне сегодня. Всем говорю, я не продавал ее никому ни разу. Хотя хотел у вас купить ее же. Но вы, земляне, никто так и не ответил мне. Кто возьмется продать мою же планету мне самому? Денег у меня хватит на это, на вашем базаре земном. Так какие же вы сегодня цари иллюзорные, президенты, короли, хозяева планеты, как вы себя считаете? Любимые, вы так, пустышки, в глаза мне смотрите сейчас, а лучше себя в зеркало, ведь это я в вас сижу, спрашиваю, ваш ум трехмерный, это ваше сегодня. Душа моя с вами говорит, сейчас, родные, любимые мои души земли, через ваше зеркало, смотрящие на вас.
Вот пока все. Продолжение следует, родные. Следующая информация по нашей работе исследовательской, которую мы провели. И, конечно, уже она, в принципе, закончена. Доработка еще дальше продолжаться будет. И это направление тоже вы можете кто-то подхватить, но через канал связи. Просто так умом ее не осилить. Эту работу высшую. И эту работу мы делаем для всех сущностей, живущих ниже высших духов любви. И это останется в хрониках Акаши. Вот, дорогие, любимые наши души, пришедшие, услышавшие нас сегодня. Напряжение энергии и сила, мощь накаляется. Что будут делать люди и планета, мы не знаем. Мы тоже заботимся о своих храмах земных и усердно трудимся по творению новой благодати, чтобы этой благодатью, этой энергией высшей любви, духов, наполненной нашими храмами телесными, мы могли спокойно проплыть в этих высших энергиях очистительных, которые идут на планету. Вот для чего нужно поработать сегодня. А завтра тоже будет работа увлекательная. Эта работа несложная. И эта работа несложная. Получить послание для других душ через ваш канал. Потому что люди, эти энергии любви высшие, Отец продолжает, они чувствуют душой своей эти послания. И коли эти ответы уже получены на Земле, то они синхронно через другие души будут разноситься по планете. И это не работа ума, языка человеческого, а работа уже душ высших и душ высших учителей, которые нам помогают сегодня. Вот, дорогие любимые, родные наши, души земные. Нам информация, намек, добрым молодцам урок. Вот мы вам затравочку послания этого важного, а на следующей встрече мы зачитаем вам суперскую информацию, козырь, который просто положит, тут отец прям так сказал, положит ваши умы, и им даже просто глаз открыть нельзя будет, потому что они поймут, что они проиграли вообще на земле во всех делах. Вроде бы своих, а на самом деле другой сущности, которой они служили всю жизнь, многие, а некоторые и уже не одно поколение. Все, любимые, до новых встреч, родные. Мы вас любим, посылаем вам любовь, успех во всех делах, здоровья, счастья, радости и открытий на благо Отца Всевышнего. А он соберет подарки и вперед! Дальше летим, осматривая другие цивилизации, встречаемся с новыми друзьями, открытиями и вестниками любви. Благодарим, любимые учителя, за то, что помогали нам в этой встрече. Мы рады всех видеть, слышать. Приглашайте, любимые, к нам на огонек. Все, что сотворилось в небесах, на земле проявится. Будет любовь могущества иметь, и с нею никому уже не справиться.